перестать уже. Чем ты занята, Масянь? Как так сразу и не объяснить в двух словах. Ну вот же у всяких там козлов, как у людей. А у людей, блин, как у козлов каких-то. Чувак, а ты не боишься из дома уходить? А то вдруг рожать начнет. Лохматый, блин, мы рожать уже раз 20 ездили, честное слово. Уже все сроки прошли давно. Пошли вон отсюда, нефиг сюда переться каждый раз, когда пукнуть хочется. Поселились тут практически, палатку приперли, смотрите. Масяня, кажется, боится страшно. Вообще говорит, что рожать, говорит, я не буду. Как так не буду? Вот так, говорит, не буду и все. Пошли, дескать, в жопу. А чё, внутри-то куда? Ничего, переварю как-нибудь. Не такое переваривали. Ну, короче, ты даже не заикайся, не пугай ее, понял? Чуваки, приколитесь. Танец беременного кибергота. Рожать, сука, вместе со мной пойдешь. Ты меня в это втравил, тебе и подыхать вместе со мною. Говорят, перед родами клизму ставят. Я попрошу тебе вот такую вкатить. Не, вот такую вкатить. Ну, короче, все, поехали нафиг рожать. У тебя уже мозги совсем пожухли. Ладно, поехали. Но учти, рожать будем натурально. Без химии всякой, ясно? Из принципа, понятно? Это принцип. Ну чё, ели сегодня что-нибудь? Да так, по мелочи перекусила. 2 яйца, там 4 бутерброда с колбасой, 3 помидора, пакетик орехов, кураги, комочек, 2 сосиски, котлету с салатом, пару блинчиков с мясом, пирожок, 6-7 редисок, пиццы, кусочек гренки, сколько-то там, курица холодную лапку, гречневую кашу, баклажанчик маленький и еще этот, как его, рассольничек, да с потрошками. Это считается? Короче, ей тут какую-то ускорялку поставили. Акселератор. Блин, чувствую, зависли мы тут надолго. Пошли отсюда, хрюндель, дурдом, тут клизму ставить не хотят, там все чем они тут занимаются, непонятно, я пошла. Ну его нафиг всю эту подягу. Пошли отсюда. А ну вернись, беременными отсюда ничего никто не уходил. Ёлки, блин, все штаны залило какой-то дрянью. Ну чё было, нельзя было никак без драки. Сейчас сними их, пока посушится. Я тут посплю пока на диванчике. Эти роды доведут меня до Цугундера. А мне куда? Блин, придется на этот комбайн. Так, ребятки, проверяем раскрытие. Анестезию, что ли? Вы же натурально рожать собирались. Голову оторву, блин! Немедленно вкатите мне какую-нибудь хрень! Посидите тут еще, раскрытие еще нет. Чтоб пальцем меня больше не трогал никогда, сука! Иди за руку меня держи! Чтоб пальцем больше не трогал, понял? Иди, говорю, за руку держи! Чтоб никогда больше не трогал меня своим пальцем! Эй! Иди, говорю, за руку держи, сука! Ели мясо, мужики, пивом запивай! Руку, сука, дай! Ой, ну кто кошку припер антисанитарию в родильные, а? Масяня, это не кошка. Вы хрюнканул, сурикат, ехидно, кто бы ни был антисанитария. Шучу я, крюндель. На обезьянку, однако, похож. Напишу-ка я жалобу.